<му> В нашому училищі навчаються діти більш ніж семи національностей, Але всі ми намагаємося жити великою родиною, дружбі і зламоді. В тихому куточку ждечина, жде. Нас сюди прийомна молодість, на фанаті. сказал, что в вашем доме живет прекрасная и добрая дети. Ну, куль так, то проходите. Долго а -а -а -а. ли вы путь нам держали? Путь был бы недолгим, если бы один пастух кума не встретил. Но мы не будем об этом вспоминать. Нам бы радость глянуть на вашу дочь малость. Да, наша дочка хороша. Но какая вам нужна? Ведь не одна у нас она. Приведите вы нам, а жени подскажет нам, кто из них его девица. Ну, раз так, тогда вставайте, дочери наши встречать. Вот наша первая дочь. Посмотрите, какая она высокая, стройная, красивая. А какой свекольник умеет готовить. Пальчики оближешь. Дочка ваша хороша. Да не она мое сердце покорила. Ну раз не она, тогда вот наша вторая дочь. Умная, красивая, начитанная, скромная. Хороша-то хороша, да уж больно она мала. Пусть немного подрастет, ее другой жених найдет. Ой, все тебе да Ну раз это тебе не мила, да, да, третья дочь, наверняка она. Да, вот та самая, за кем я пришел. Ее чистый добрый взгляд запал мне в душу. Матушка, отец, вот кого хочу вести я под венец. Отдаете ли вы вашу дочь замуж за нашего сына? Погодите, да не спешите. Пусть ваш сын докажет, что сон он руки ее. Хорошо, докажу. Все по сути расскажу. Вот работа. Работа тяжела Ведь пошел я в деда, косарь я. Не было и дня, чтобы я с мужиками в поле не сходил. И всем известным мире, чем лучше косарь по полю пропашет, тем жителю настанет краше. С дочкой вашей с детства я знаком. На обед всегда приходили. На и играли, и болтали, и молитвы поедали. А если дело о защите, то так сразу и говорите. Я имею трех сестер. Всех победу не давал. Я за них горой стоял. Любой болван, любой убийца. Обидеть каждый, до смерти молиться. Батька мой с казаками запорожками дружил. А прадец молоду 20 лет служил. Ну так что, достаточно ли я сказал, чтобы замуж ее взял? Да, хорош ваш молодец, нам такой подходит. Теперь и мы хотим проверить, умеет ли она готовить и правильное слово молвить. А ну-ка, скажи, девица, сколько риса надо в свекольник положить? В свекольник риса не кладу. Вижу, готовить ты умеешь, а если муж голодный придет, тарелку подашь? Подавай, на тарелке, а не пустую. Да, я вижу, из тебя хорошая жена выйдет. Что ж, тогда смелюсь себя спросить, нас двоих благословить. Дочку вашу еще сильнее любить. И меня, как родного сына, быть ее учить. Ой, хлопец мой, дела так просто не решаются. Сначала тарелка открывается. Да? Давай выпьем. Вот на свадьбе я и выпью с вами. Тогда я выпью с вами. Ну так что, добро дадите? Acho que Бати, добрий вечір. А ось ми не просто так до вас прийшли. А навіщо ж ми прийшли сватити доні нашого вас. А -а -а. Він на нас хлопить гас. Праць Та що і про гроша? Ти йому ну, покажи-ка. Ось. Та зрозуміло, але слід нас немало. Так ми ж не з пустими руками прийшли. У нас є вино, солодощі і подарунки.

Thank um, you. Yeah. <laughs> Кто там так стучит громко? Купцы пришли, отбирают дверь Так показывай товар Купцы знатные, многобедившие, многомесовъездившие Ищем диковинку Послышали, что товар у вас качественный, необыкновенный Людям на заведение Хотим. Да чтоб весь товар посмотреть, время нужно. Так а нам весь товар не нужен. Мы диковины ищем. Ведь купец у нас не необыкновенный. Добрый, щедрый, красивый, да образованный. Ему не надо бы а что. Вот там да, вот сами поглядите. И впрямь щедрый, но товар-то у нас необычный. Фабрика невест у нас. Продаем невест только в хорошие руки. И чтобы невесту подобрать Проверить должны мы. Эм. А ну, котетки, давай молодцы, тестировать. Только опиши, какую хочешь. Красивую, нежную. Ох да, есть у нас такая. А ну, приведите невесту. <связь> Здравствуй, Иван. Возьми меня замуж. Я тебе песню буду петь каждый вечер. Ну что, подходит тебе? Нежно так хотел. Берешь? салат это хорош, да только зеленый еще, пусть поспевает. А ну покажи нам еще невесту, чтоб не только песни петь умела, но и заселить утешить сумела. Здравствуй, Иван, посиделась тебя девка давно, замуж хочу. Посмотри, на меня внимательно, красивая и нежная. Приготовь для себя удержу, большой народ, А я не сыпь, вот все мужики глаза ломают, берешь, что я. Сын, такой, ты хороша, будем все ведут тебя ну, раз хочешь умную и красивую, есть у нас такая. It, вот, вот тебе, дорогой, меня? Хороша невеста, да не моя. Моя, как ребеночка плывет, глаза грянет, так весь мир засияет, а улыбнется, что добром дарит. А ну, подожди нам, ну, чтоб всем в ней было. И молодость, и красота, и ум, и доброта, чтобы грациозна была и легка. Чтобы молодца нашего любила. Есть у нас такая. Бережем для самого купца. Да видно, это и есть ваш Иван. Дорогая она у нас, необыкновенная. Смотрите сами. Вот это невеста, мила. Хочу такую свежую. рады мы, что договорились с вами. Давайте за сделку нашу отгуляем. Și-i streștine zna M-a tine pus

Заходьте, хлопці, заходьте! А то дівчата вже засумували. Можливо, серед вас є жониці для моєї галі і для інших дівчат. А чому я не Я маю велику господу, будемо раз працювати. Вона за тебе не піде. Галі, обирай мене. Я веселий, так мітливий. Зі мною ніколи не будеш сумувати. Ході сперечатися, ви, женихи. краще заспівайте з дівчатами. Давайте замовити пали.